Пока, поезд. До встречи. Ой, еще один. До свидания вам. Вам до свидания. А ты на этой поедешь или как? Нет, я смотрю поезда. А ты один здесь? Ну нет, со мной папа. Мы сейчас на этой электричке вот до Здравницы, и вон там под мостом будем снимать. Ага. Д1 Голицыно. Вокзал Голицын, Саша. Ага. До свидания. Осторожно, двери закрываются. Пока.